Ahoj, dnes je 8.9. a sloveso dne je sloveso čichat, ňuchať. Итак, я чихám, ty čicháš, on čichá, my čicháme, vy čicháte, oni čichají. В прошедшем времени чихал, чихала, в будущем буду чихать, ну и повелительное наклонение чихей, чихейте. Глагол чихать, кихат мы разберем завтра. Ну, в смысле, вот это апчи. Ну, а сейчас я чихам парфем. Нюхаю духи. Обязательно подписывайтесь, увидимся завтра.